Ну что, мы снова на Оби, снова приехали за щуками, за судаками. Ну и по традиции, что из этого получится, мы, как всегда, узнаем чуть позже. Давайте я вам покажу, как я привязываю карабин. Ребят, берем карабинчик с вертлюжком, плетеночка нам понадобится, делаем петелечку. Так, вставляем эту петелечку в дырочку. Ушко карабинчика, вертлюжка. Вот. Вытаскиваем. Затем мы делаем таким образом. Лодка проехала, нас качает, ребят. Вот. Волна. Эту петелечку с вот этим хвостиком. И все затягиваем. Ну, желательно послюнить. Там, ну, я этого не делаю. Надо? Не. Слюнку жалко. Стой. Да, видно. Видно? Так, Видно. и затягиваем все. Оба. Узел готов. Он крепкий. Надежный. Надежный, да. Но про фрикцион тоже не забывайте на катушке. Готово. Это мы лишнее убираем. И все, и погнали рыбачить. Погнали в бой, бойцы наши. Оголились пески. И там под водой все равно коса осталась еще. И вот мы сейчас наискосочек прокидываем эту косу. Думаем, что там кто-то должен обитать все равно. Справа от нас проходит недалеко фарватер. И оттуда, по идее, должна рыбка заходить на косу покушать. Ну а тут мы. Единственное, поставили маленькие приманочки для разведки. Анжелика поймала, ребят. Кого-то, ребят, тащит Анжелика. Сейчас будем принимать. Под лодку пошла, смотри. Под лодочку пошла. Где она? Тихо, тихо, тихо. Ослабь фрикцион. Ослабь. Пускай идет. Забирает, отдай. Вон она. Вот ты какая хорошенькая. Давай. Аккуратненько. Вон она, ребят. Смотрите, какая красота. Попозировала нам красотка маленькая. Не торопись. Опа! В домике. Ну что, давай петюлю. А, мимо. Все, поздравляю. Что, друзья, первая на сегодня щучка. Неплохая. Двушечка, наверное. Все, мы продолжаем рыбачить. Ты рада? Конечно. Ребята, фотосессия прошла у Анжелики. Продолжаем рыбалочку. И скажу вам, неплохое начало. Фу-фу-фу. Не сглазить только. Да сколько будет, столько будет. Кайфануть она уже кайфанула от поклевочки. Я и думаю, и я свою дождусь. Чего? Посмотрим, одна была ко мне. Ну, посмотрим. Я думаю, и я свою дождусь, рыбку. У Анжелики белый виброхвостик. У меня черный. Ну, сейчас посмотрим, если
еще кто-нибудь у нее тюкнет, надо будет ставить мне. Я стараюсь белые не ставить, но светлые какие-нибудь цвета. Розовенький, бледно. Можно, наверное... Опа! Нифига себе, подлодка, ребята! Вы видели? Офигеть! В поводок жахнула, ребят, смотри. Блин, она хорошая была. Охренеть! Вы видели, у меня фрикцион, палка в дугу вообще. Смотрите, поводок. Что-то у меня аж мурашки побежали, а. Ну что, ребят, будем пробовать. У Анжелики провожала приманочку. У меня прям около лодки жахнуло. Тоже провожала. Ладно. Косая. Так пускай прицел свой настраивает. Ну, рыбка на точке есть. Не в огромном количестве, но какая-то хоть активность. И это радует. День только начинается. Приехали мы, ребят, с ночевочкой. Возможно, даже не на одну ночку останемся. Загадывать не будем, как... Опа, есть! Ты чё за дела, ребят? Ну она прям вдогонку жахнула, а. Чё за дела-то, блин, а? Косая, что ли? Она прям вдогонку, прям слабина такая была лески. Смотрите, ребят. Зубы на грузике остались. Сейчас хочу поставить побольше приманочку, тоже черную. Посмотрим, может быть, просто большой груз и маленький крючок. И соскакивает, просто выдергиваю я из пасти у нее. Сейчас попробую. Ребят, смотрите, какие бывают люди. Стоим, рыбачим. Все, они едут прямо на нас. Реки-то мало. Река-то вон, она у нас узкая. Надо прямо здесь проехать. Это люди недалекие. Вот смотрите. Больше-то ехать негде, блин. Выше смысла нет подниматься. Точка здесь. Нормальная самая. Опа! Было что-то. Вот она есть, Заюня. Есть. Есть, ребята. Догнала она, провожала и догнала. Хорошая. Смотри, смотри, что. Что, он промахнулась, что ли? Или нет? Тише, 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 тише. Тише, красавица. Смотри, какая злая. Какая злая. Ребят, ну что? Вот она. Красавица. Ну, я думаю, килограммчика 2,5 такая есть. Ну, покрупнее, чем Анжеликина, стопудово. Да, ну. Да Ты нет. начинаешь опять, ну. Ну, Ну, такая вот. Дождался. твоя грамм на 200 еще меньше. Он. Ага. Я вижу. Все, ребят. Продолжаем. Кто-то рыбачит, а у кого-то сон час. Ну ничего, отдых на рыбалочке тоже нужен. Ветерок опять задул. Ну, это хорошо, что-то жарковато уже без ветра стало. Опа! Есть что-то! Что-то есть! Нормально вроде. Ну как? Не, на меня плывет. Не, маленькая. Что-то есть, ребята. Окунек, судачок небольшой. Опа!
Ушел. Ну, пускай идет, он маленький. Набежали тучки, ребят. Походу дождик будет. Скоро. Не раскисни, главное, чтобы рыба клевала. Остальное все пустяк. Кого-то поймала Анжелика. Кого там? Ребят, вот. Первый Анжеликин трофей. На, отпускай сама. Не, пускай. Давайте, пускай плывет. Есть, ребята, есть. Да? Есть. Есть, хорошая. Есть. Есть, ребята, что-то у нас. Не знаю. Щука, я думаю. Сейчас выйдет уже. Есть, ну-ка покажись. Опа. Давай. Ребят, ну вот она. Щученька наша, долгожданная. Такая, под трешечку. Вон, красавица какая. Ну все, ребят, что, продолжаем. Ребят, ну что, приехали мы, пообедали. Сейчас отдохнули маленько. И снова в бой поедем. Красотища какая. Все. Одеваем жилеты и погнали за щуками, за судачками. Опа! Есть, ребята! Мимо, прикиньте, а! Ну чё? Где рыба твоя? Нет у меня сегодня рыбы. А где она? Ну плавает. Ну лови давай! Ловлю. Не сижу же. Ну? Не сплю. Выспалась. Опа, есть, ребята, есть. Да. Не, надо подсак, надо. Есть, ребятушки. Мы ее дождались. Рыбку вечерошнюю. Судачар! Ребята, ну это нормальный едовой судачок. Кило стопудово есть. Красотища. Тиога. Копия Тиоги. Лаки-джоновская. 10 сантиметров. Ребят, ну что, мы на берегу. Сейчас ужинаем. Сейчас Анжелика что-нибудь заварганит, короче. И ложимся спать. Да? А завтра с новыми силами в бой. Завтра с утречка с новыми силами, да. Завтра мой день должен быть. Сегодня вообще Я прям не мой день. Не спорю, я только за. Пускай она поймает свой трофей уже. Ладненько. До завтра.
менялось. Вчера было ясно к вечеру, сегодня опять все затянуло, ветерок поднялся. Но мы сейчас пьем кофе, завтракаем и все равно прям на рыбалочку. Да? Ну а что из этого получится, что нам подарит сегодня Обь, вы узнаете чуть попозже. Ну, погнали. Погнали. Бугра там никакого нету. Клюнул бугор. Ребята, кого-то поймала Анжелика. Кого-то Анжелика тащит опять. Смотрим, ребят. Такой же. Ребят, ну что, Анжеликин трофей. Грамм 500 есть. Короче, уху забодяжим. А то мы уже 4-й раз хотим уху сварить. Еще ни разу не варили. Покушаем уже, там у нас есть еще экземплярчики. Ладненько, не серчайте сильно. Есть, ребята, кого-то тащит Анжелика. Ребята, ну это вообще, смотрите, какой трофей. Может, тебя сфотать с ним? А? Давай. Сфотать тебя с ним? Иди, зови бабулю. Ребят, ну рыба выключилась. Мы собираемся домой, едем. Уже надоело. Ну, кидали, что-то толку никакого нет. Получили парочку поклевок щуки. Что эмоций. Ну да, получили. эмоций много, да, было. Ну и все. Судачков вообще какие-то тычки непонятные. То есть, ну и как бы вообще. Несколько поводков завязала. Так было языком, наверное. Но поводки в хлам. Ну так что все, ребят. До новых встреч. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Колокольчик не забудьте. Все, всем пока. Пока-пока.